Всем привет, дорогие друзья! Меня зовут Арина. Меня Ольга. Это моя мама. Это моя дочь. И сегодня мы открываем новогоднюю кампанию в нашем доме. С наступающим! Подготовка нашей квартиры к этому удивительному празднику начинается с первого дня зимы. Мы давно отказались наряжать елку и украшать дом за неделю до Нового года. Ведь все на протяжении этого месяца пронизано этим сказочным праздником, и ты живешь в предвкушении чуда. И где, как не в доме, нужно создавать как можно скорее эту волшебную атмосферу. Наверняка это видео не выйдет 1 декабря, потому что нам потребуется немного времени. Но начнем все по порядку. Мы подготовили весь декор. Здесь наши прошлогодние украшения и то, что мы докупили уже в этом году. Арина заранее разобрала книги, какие-то поставила корешками внутрь, чтобы избежать многоцветия. Кстати, об этом приеме мы рассказывали в видео, как декорировать стеллаж, ссылочка будет наверху, а также освободила 2 верхние полки. Каждый год мы выбираем акцентный цвет нашего праздничного декора. Например, в прошлом году был темно-синий, а в позапрошлом цвет морской волны. В этот раз мы решили обратиться к традиционному новогоднему красному цвету, и это неспроста. Идея возникла после того, как нам в голову пришла мысль перекрасить в красный раму нашего каминного зеркала. Здесь мы только покажем, как это происходило, так как о приеме окрашивания и состаривания поверхностей мы уже рассказывали в прошлом видео. Ссылочка также будет наверху. Все делаем по той же технологии. Исключением у нас служит только то, что первый слой цвета был уже нанесен. Итак, перекрашенное в красный состаренное зеркало определило характер и атмосферу нашего оформления. Теперь переходим к главной героине любимого праздника – елки. Наша елка искусственная и собирается очень быстро. Мы всегда используем искусственный снег, так как с ним зеленая красавица становится сказочней. Дальше в ход идет гирлянда. И, конечно, самое любимое – игрушки. Вторым цветом мы решили взять серебряный, так что золотые украшения использовать не будем. А еще нам пожелалось повязать на елку бантики. Все, елочка готова. Переходим к камину. В этот раз захотелось, чтобы он был похож на деревенский, и поэтому мы решили задекорировать его настоящими дровами. Это очень бюджетный декор, который мы приобрели в Оби. Предупреждаем, что с дровами нужно работать в перчатках, так как поленья могут поранить и оставить заусенцы. А еще они очень неустойчивые и осыпаются, поэтому мы решили завязать их тесемками. На слэбе камина делаем композицию из книг, бутылок и керамических птиц. Их мы покрасили в том году бело-серебристой акриловой краской и посыпали блестками. Далее ставим маленькие елочки, которые тоже покрыли искусственным снегом. В подсвечник засыпаем серебристый снег. Забрасываем шишками. После вешаем сапожки и обрамляем дрова гирляндой. Кажется, камин получился очень экзотически сказочным. Переходим к полкам. Здесь новогоднюю композицию создаем с книгами.
В пандан к камину мы придумали вставить дрова в наш бывший прикроватный столик, который папа сделал из фанеры и слэба сосны. На него мы поставили старые книги и традиционный фонарик из Икеи. Теперь нам осталось украсить только зону отдыха. Мы вспомнили, что у нас есть старые рамки, и решили в поддержку зеркала перекрасить их в такой же красный цвет, состарить и повесить над кроватью. Также одеваем подушки в красный и набрасываем новогодний плед. Все, последние штрихи, и наша комната готова. Ну что, дорогие друзья, мы очень надеемся, что вам было интересно, что мы вдохновили вас идеями. Не бойтесь экспериментировать, не бойтесь переделывать, не бойтесь творить, ведь это самое прекрасное. А также подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки этому видео, пишите ваши комментарии, делитесь этим и другими видео с друзьями. На этом все. Пока!